Сегодня с двух часов до 4 часов ночи незаконные вооруженные формирования так называемой ДНР произвели обстрел села Ольгинка Волноварского района. В результате обстрела были разрушены порядка 14 домов, был разрушен трансформатор, который подает электричество в данное село, в результате чего без освещения, без электричества осталось порядка 140 домов, 4 улицы. И вот такое, как начало, так, все, мы уже сил никаких, мы бросаем, чуем летить все стекло, все на свете. И выскочили в подвал. Сильно стреляли? Сильно. Мы в погребе сидели. С мамой, с бабушкой, с братом. Вот где окна. Ище. Вот здесь два два в Я с дитинкою, два месяца дитинки пробила и у погребе была тоже, за мною. у них не было, да, погреба своего? А у них поганий погреб там. Окно сюда, а я с дивана туда. В смысле, с дивана вы под кровать? Упал. Ну, волной, волной скинул его туда. Мне прилетело, прилетел снаряд в огород. Выше было вот это все, с той стороны крышу подробило. Он подняла это, шифер. Ужасно. вы не боялись в доме находиться? Боялся. Конечно, боялся. Молил Бога, чтобы до утра дожить. В настоящий момент на месте работает следственная оперативная группа Волновского отдела полиции. Сотрудники полиции фиксируют и документируют все факты повреждений, разрушений, которые получили вследствие обстрела, а также оказывают помощь людям. В настоящий момент на месте обстрела в селе Олинко работает три следственно-оперативные группы Волноварского отдела полиции. По факту обстрела села Оленко, а также села Графская, Следственным отделом Волонарского отдела полиции открыто уголовное производство по статье 258 Уголовного кодекса Украины. В настоящий момент проводятся необходимые следственно-оперативные действия.